Приветики, с вами я, Вкусный Карамелька, и я сегодня буду рассказывать о своей, сумочке такой, кошелька, сумочка-кошелек, и что там лежит, там одна вещь из Макдональдса. Вот сама вот такая сумочка, такая она, от фирмы Сней, здесь они сделали Сней, бантики и сердечки. Открываем, у нее вот такой замок. Вот так вот она выглядит изнутри. И вон там лежит вещь, которая из Макдональдса. Потом тут начнем с самого простого, это для мелочей. Конечно, я все деньги убрала в другое место. Потом тут для карточек, вот это все, это идет как бы для карточек вот это. Потом идет для больших, там для бумажных денег, кармашек. Следующий потом здесь тоже кармашек для денежек. И тут лежит вещь, которая из Макдональдса. Достаем мы эту вещь. Так-то сумочка, она мне очень нравится, такого белого розового оттенка. Так, здесь просторно, много места. И вот это я взяла из Макдональдса. Интересные факты о яблоках. Тут надо дойти от финиша до, дойти точнее до финиша. Вот. Помоги Хэппи скорей прийти к финишу. Вот так она называется, яблочко. Здесь Happy Meal написано и так далее. Всем пока, это мое было видео про кошелек, сумочку и про одну вещь. Всем пока!